Где собачка, Максим? Где собачка? Гав-гав. Где собачка? Гав-гав. Сегодня мы ходили на профдень, делали нам 3-ю ЭКДС. В общем, вес у нас почти 10 месяцев. Через недельку будет 10 месяцев. Вес у нас 8600, по-моему. Да, 8600. А рост 72 сантиметра. Вот уже получается несколько дней. Сколько дня? Наверное, 4. Вот он прям уже отпускается и стоит. Сам не держится. Ходит только у опоры хорошо и за руки. И за одну руку тоже ходит хорошо. Это киса у тебя? Мяу-мяу-мяу, киса. Мяу. Глазки у кисы. Глазки. А ты что прячешься от меня? Ага. Ты что от меня прячешься? Глазки. Мяу-мяу, кыса. У тебя опять текут слюни, как будто ты сейчас ее скушаешь. Ага. Глазки. В общем, так за одну руку. Ой-ой-ой. Ходит. Мы с Викулькой ходили сейчас на почту. Что забирали? Подарок от Деда Мороза. Сейчас придем домой, будем смотреть, что Викульке подарили. Так, здесь нужны ножницы. Так, здесь есть пластилины. Здесь есть пластилины. Игра какая-то вот. Игра. Вот что. Это значит, что это? Это мне маска. Спасибо.
Это тебе маска, это Надя, это тебе подарок. Ну что, ты мне похвалил, что я с тобой поделилась? Книжечка. Интересная. Книжечка мне читать вот. Ой, какие картинки красивые-то. Алиса в стране чудес. Ну как тебе? Классно. Ну еще не все. Будь здорова. Вырасти большая. Смотри, Что там? сейчас нужно все сделать самим. А что это? Почитай. Наклейки. Да что ты будь здорова? Еще самый большой подарок. Еще самый большой подарок. Подарок от Деда Мороза. Самый большой. Помочь? Нужно еще погладить здесь. Можно подглядывать. Мамочка, подглядывает. Угу. Ничего себе. Знаешь, что, если хочешь. Ого, вот это да. Вот что мне, вот, видишь, что мне... Давай потихоньку все открывать. Начнем с этого. О, здесь сколько здесь все, блин. Самое как на мешке. Что-то здесь чуть ничего не по порядку. Что-то он поторопился собирать подарки. Дай посмотрю. Да, мама, он, наверное, поторопился просто и все перенесла. Ну, можно посмотрю. Да. Давай Это мне. какие-то, ну, типа мозаику собирать. Мамочка, а знаешь что? Мне будет нос просто поторопился, и у него ничего не получилось. А Максим что здесь выбрал? Пластилин. Пластилин. Так, вот его упаковочка. И погнали эти танки. О, здесь Максиму нельзя давать, это все маленькое. Спасибо, Санта. Мне очень понравилась твоя посылка и твой подарок. Хотела рассказать насчет тайного Санты. В общем, в Инстаграме девочка устроила такой конкурс, в общем, ну, быть в роли тайного Санты. То есть ты можешь подарить кому-то подарок, ну, кому-то из детей. И это не обязательно, что, то есть, ну, тебе в ответ должны тоже что-то прислать. В общем, ну, я написала девочке, в общем, кто там был, откликнулись, кто хотел получить подарок. Выбрала девочку и отправила ей посылку. Тоже собрала дочке подарочки. Блин, и ну, в ответ она тоже потом отправила нам подарок. Вот серьезно, это так приятно. Ну, любой мелкий подарок. Не обязательно же покупать, я не знаю, там, дорогих кукол или еще что-то. Даже вот пластилин, вот книга. Вика очень рада. Вообще, ну, классно, что вообще есть такие добрые люди, которым не жалко вообще для чужих детей, для незнакомых вообще отправлять подарки. В общем, даже, может быть, в следующий год, если будет такая акция, я тоже буду участвовать. Так что и вы тоже присоединяйтесь, пишите, рассказывайте. Может быть, вы тоже принимали участие в таких вот, как это называется, мероприятиях. В общем, рассказывайте, будет интересно.
скоро пойдешь, наверное, да? Опускается и стоит так. Сидеть, скучать будет. Я их заберу. Мне их даже не жалко. Я заберу их эту игрушку, они бездомные. Точно, молодец. Ой, вылезла она уже была. Что-то. 26. 26. Похоже, у Вики пустой мешочек. Да? Похоже, туда забыли положить что-то. Или, может, просто туда мой день рождения положили? Что? Может, туда просто мой день рождения положили? Да бери да разрывай. Что, пусто? Что это? Это бабочка. А что это такое? Это наклейки. В общем, сейчас буду обклеивать камин. Коробки все склеены. Мне осталось склеить обои. Обои пришли. Сегодня прям подарок на день рождения. Кирпичик, вот, в общем, такие обои. Кирпичик маленький. Думаю, будет хорошо. Ты хочешь поснимать? Да, я хочу елки показать. На, пожалуйста. И у нас здесь вот елка уже. Мы уже готовимся к празднику. Такая вот елка у нас. Мы сегодня будем. И у нас вот что. У нас уже праздник. Все уже белое, белое, прям белое, белое. И у нас елка стоит, вот снеговик. И вот такой у нас вот снеговик. И вот это вот наша вот стройка как-то. И у нас еще снеговик такой вот сликвый. Он посликся. И у нас есть такой вот елочный шарик. Мы его заказали на Алиэкспрессе. Сделали. И вот такая вот у нас нить. Вот наша елочка красивая. Елка красивая такая из леса. Максим, ты что делаешь? Что же там? Косметика опять. Мне косметика новая. Тени, что ли? Да. Обалдеть. Ну Ну вот. Губы красить. Да, ну вот к Новому году, видишь, как хорошо накрасишься. Да. Это вот помада. Это вот помада есть здесь. И еще тени в глаза. Классно, вертолетик.
Доброе утро, скажи. Да, прическа после бани. Да? Сейчас пойдем смотреть камин. Так. Нет, честно говоря, я думала, что у меня получится лучше он, но здесь немножко подклеить. Тут коробку всю разогнула. Это из-за этой штуки. Да. Ну да уж. В общем, ладно, выкинуть не жалко будет. Сегодня, в общем, нужно будет здесь убраться и наряжать елочку будем сегодня. Не знаю, больше я настоящую елку ставить не буду. Ну, все равно, не знаю. Мне нравится больше искусственный, но Викулька раз захотела настоящую елочку. Ладно. И у меня вопрос насчет камина. Сделать я его сделала, но вот как его задекорировать, я даже не знаю. В общем, как его задекорировать, я даже не знаю, так что пишите идеи, надо что-то делать. Буду рада, если подскажете. А сейчас всем пока и до скорых встреч. Всем спокойной ночи.